До нас долучається Роман Світан, полковник запасу, військовий льотчик, інструктор, військовий радник голови Донецької ОДА 2014 Тому році. Вітаємо в ефірі пан Роман. Вітаємо вас. Бажаю всім здоров'я. Отже, ми не знаємо достеменно хто що і з якою метою робить на території Російської Федерації в Курській області і для того, аби е, не зурочити або не наволікти е, зайві розмови про цю. Беззаперечно чиюсь спецоперацію. Я запитаю про реакцію російської сторони. Ми бачимо, що в російських пабліках дуже активно це обговорюється. Прямо аж занадто активно і ніхто не заперечує, ніхто цю інформацію не спростовує. Чому так? Якщо це не пригожен з, з сотнями спартанців з четвертої зміріння, то, скоріше все-таки наша війська. Там більше нікому не взяти. Это надо просто реально уже понимать. Естественно, россияне -то тоже это понимают. То есть определенная операция наших войск в основном связанная с защитой наших торгов. В районе Суджи, за Суджи в сторону Курска российские войска разворачивались боевые порядки. Мы об этом говорили неоднократно еще с Харьковского направления. Было три точки, где россияне пытались сосредоточиться. Это район Белгорода в сторону Волчанской, и Харькова, район Богодухова, в сторону Богодухова имеется в виду, и суммы со стороны Суджи. Поэтому для нас было очень важно обезопасить направление на суммы, выйти на определенные кордоны, потому вот эта операция началась с помощью, скорее всего, нескольких батальонно-тактических групп, а дальше она не встретила сопротивления. То есть нас, россияне, практически угощали своей территории. Но если угощают, чем не угоститься, в конце концов, потому двинулись дальше. Сейчас, скорее всего, уже в районе Суджи. Одна из задач – это контролировать так называемую ГИС. Это газовая изменительная станция, которая есть в районе Суджи. Разветвляется там газовая труба а в сторону Польши, в сторону Румынии. Идет в районе Львова, Одессы уже потом. А в Суджи это как раз стоит, стоят счетчики, того газа, который мы потребляем в последнее время. То есть, или прокачиваем через себя, по крайней мере, в последнее время. Вдоль трубы идти очень грамотное решение. Россияне по ней бить не будут, понимая, что если выведут ее из строя своим оружием, то тогда будут отвечать по определенным обязательствам перед партнерами, так называемыми, которые до сих пор им платят за российский газ бить, перед европейцами. И прикрываясь, по крайней мере, вот трубой рядом и проходящей, выполняется определенная боевая задача. Настановимся остановимся там, где нас остановят. Для нас очень важно, чтобы россияне попытались это сделать, перебросили резервы с Восточного фронта. Это очень важно. И есть смысл, второй смысл этой операции. То есть помимо обороны в СУМ, на дальних подступах, еще попытка спровоцировать россиян на переброску войск с восточного фронта, с восточного направления, именно сюда, в сторону Суджи, в направлении на Москву, на Курск. Посмотрим, как будет развиваться события. Сейчас там россияне что-то думают, пытаются принять решение, что для них важнее. Захватить Нью-Йорк, найти там статую свободы, повесить свой аквафреш – Подтарецьками ліба прикриті направлення вкрай ніпуганих ідіота в сторону Москви. через угу. пане Романе? Ми зараз бачимо ось буквально з'являються новини під час ефіру. Ситуація стає такою більш загрозливою на кордоні. Ось на сумщині оголосили обов'язкову евакуацію із 23 населених пунктів п'яти громад. Виявляється, близько 6 тисяч людей евакуюють. А також з'явилася ось інформація, що начальник Генштаба РФ Герасимов заявляє Путіну про те, що просування ЗСУ в глибину Курської області вони нібито зупинили. З цього виникає питання: які подальші наші плани і які може бути розширення арсеналу бойових дій надалі? полностью будет зависеть от решения российского военного команды. То есть здесь сейчас уже, так сказать, мяч на поле россиян. Они должны принять решение: либо они снимают резервы с восточного фронта и пытаются оккупировать наше движение, и тогда мы, естественно, упремся в российские войска и уже будем принимать решение по дальнейшему развитию ситуации либо оставаться на тех высотах, на которые заняли, либо отойти на нашу территорию. Если они этого не сделают, то, в принципе, будем двигаться дальше. След за Суджей, за ГИС Суджа, следующая Курчатова, а это уже Курская атомная станция. То есть, в принципе, направление, общее направление на север, оно должно быть выдержано в сторону Москвы. Вопрос в наличии сил, средств для такого рода. Мы же не знаем, сколько у нас есть резервов, как мы сможем фланги прикрыть как можем выполнять такого рода задачи и вообще какой какой замысел у главкома а замысел главкома знает только главком uh -huh. и он знает как раз то, то количество сил средств которые может привлечь для выполнения этой задачи но опять же еще раз повторюсь все практически все сейчас зависит от принятия решений россиянами причем у них тунск ванг любое решение которое они будут принимать оно для них же ухудшает положення, Либо они перебросять резерви з Восточного фронту, що уменьшит плотність войск на Восточному фронті, ми там їх они не будут будуть делать, ми будемо далі продвигатися в сторону Курського. Що дозвольте поцікавитися, ось чим якщо до прикладу припустити, що ціль таки взяти під контроль Курську атомну електростанцію, то для чого? Для того, аби виміняти контроль над Запорізькою атомною електростанцією чи для чогось іншого? как минимум остановить электрогенерацию, которую потребляет в больших количествах где-то этот куст. Брянской, Курской, Белгородской области, там перетоки идут энергии и на военные объекты, в Воронежскую, Ростовскую области. То есть Курская атомная станция довольно таки серьезный энергообъект, и ее выключить, а если мы туда выйдем, подойдем к Курской атомной, то мы ее остановим. То есть некоторые действия они приведут к тому, что сработают, э -э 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 сработают аварийные механизмы, которые потушат реактор и переведут его в режим такого холодного останова, эти реакторы. То есть это управляемый процесс под контролем МАГАТЭ, естественно, это будет делаться, но генерации не будет. Раз не будет генерации, то как минимум ну, 5 областей России останутся без энергопоставок, а это значит несколько сотен военных объектов, среди которых в том числе и металлургические предприятия, НПЗ, военные заводы, естественно, аэродромы, воинские части российской армии на этих пяти, в этих пяти областях они останутся без энергетики, как таковой, основной, по крайней мере. То есть там есть аварийные определенные механизмы, но основной энергопо... энергопоставок не будет. Это одна из задач, тоже может выполняться нашими войсками. Ну, а потом, естественно, уже в качестве определенных дипломатических определенных дипломатических договорных отношений мы можем и обменять, так сказать, пустую Атомную на, на ту же Запорожскую. Это и есть возможность такая, по крайней мере. Так пользуются последние несколько сотен, а то и тысяч лет Іноді такі обмін состояться між противоборскую сторонами. Зрозуміло, пан Романе. Просимо вас залишатися на зв'язку. Ще хочемо трохи додати інформації до обговорення. Тим часом буду думаю, буде слушно зауважити, що Курська та електростанція. Має чотири енергоблоки загальною потужністю 4 гігавати. Це доволі потужна. Має там планувався ще п'ятий енергоблок, але наразі маємо ось таких чотири. Тобто, це доволі серйозний енергетичний об'єкт. Ми далі, ось про що будемо говорити. Вночі 6 серпня спецпризначенці підрозділу активних дій Артан та морського центру ГУР висадились на тендерівській косі. Українські військові знищили ворожу броньовану техніку, комплекс РЕП противника, а також зрину. Вали фортифікаційні укріплення росіян також завдали окупантам значних утрат серед особового складу. Кількість загиблих росіян уточнюється. Самі ж українські воєнні розвідники відійшли без втрат. У ГУР зазначають, що такі дії лише частина масштабного плану сил безпеки і оборони України. Тож, очевидно, вони будуть повторюватись. Зазначимо, що Тендрівська коса це вузький острів завдовжки близько 65 кілометрів та завширшки до 1,8 кілометрів, знаходиться на окупованій частині Херсонської області. Пане Романе, оця операція. На тендрівській курс косі чи є це початком більш масштабних дій бойових на півдні, чи поки рано про це говорити це вже продовження. Я би так сказав. Дело в тому, що особенно гура та это та подразделение Главного управления разведки, оно использует поддержку сілських операцій, морської піхоти, то есть це доволі таки і воєнно-морських сил. вооруженных сил Украины. То есть это довольно-таки серьезное подразделение, которое уже как минимум несколько лет выполняет боевую задачу по освобождению Крыма. И под, подходим сейчас все ближе и ближе к Крыму. Тендровская коса – это вслед за Кинбургской косой. То есть вот если от Очакова смотреть на юг, Кинбургская коса, потом Тендровская коса, а дальше эта коса наш упирается, это аж не остров, это коса. Она упирается где-то в районе Скадовска, соединяется с материком. И это направление это общее направление на Крым. Выход на Скадовск возможен. Со стороны Сухопо, по суходолу, со стороны Олешек, Голой пристани на Скадовске угу. и по морю, так само через тендерскую косу. А Скадовск очень важен вот сейчас хорошо видно по карте Скадовск. Для нас очень важен, почему от Скадовска это порт основной, через который снабжаются российские войска на левом берегу Днепра. И со Скадовска можно двигаться уже на Крым через море, то есть там 50-60 километров до севера западного побережья Крыма. Потому дальнейшее движение наших, десан, нашего морского десанта с участием того же ГУРС, СО, пехоты, ВМС, в Крым, возможно, причем в ближайшее время, там это не недели, не месяцы, но угу. в следующем году, может быть, раньше, в зависимости от прихода самолетов, и выход, и десантирование, допустим, на Крым, возможно, оно уже было неоднократно, мы об этом уже слышали, потому это продолжение действий по освобождению Крыма. До речі, пане Романе, ось нещодавно у Буданова запитали, чи в найближчі місяці можлива якась атака на Кримський міст і навіть його знищення, і він сказав, що все можливо. То на вашу думку, яка вірогідність справді, що можемо такі дії здійснити найближчим часом? Удар по Керченскому мосту однозначно готовится, уже несколько месяцев, так это точно. Тот же Буданов обещал это сделать в первом полугодии этого года. Ну, никто заставлять его, конечно, есть погоны не будет за неисполнение такого рода обещаний. Я думаю, он исправится. И не только Буданов, и Малюк, генерал, который уже СБУ два раза наносил удары по этому Керченскому мосту, они найдут механизмы, как его вывести из логистической цепочки, которую используют россияне. Это очень важно для нас. Почему? Потому что освобождение Крыма без уничтожения Керченского моста с точки зрения выполнения боевых задач невозможно. Поэтому освобождение Крыма – это... Вернее, уничтожение Керченского моста – это вот этот, такая вишенка на тортике, которая должна быть выполнена передано при цієї задачі. Поговоримо. Я думаю, в ближайше час ми увійдемо некоторі спроби, по крайней мере, уничтожения Керченського моста, нашими силами оборони. Зрозуміло. Що ж, пане Романе, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися Спасибо. до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Вам нагадуємо, що на прямому зв'язку з нами був Роман Світан, полковник запасу, військовий льотчик-інструктор, військовий радник голови ОДА 2014 році.